Привет, давай, чтобы не задерживать никого, а то надо в 12 минут уложиться, пока я избавляюсь от кошачьей шерсти, возьми бумажку, ручку и запиши ответ на вопрос, зачем ты играешь в видеоигры, зачем кто-либо вообще играет в видеоигры. В середине видоса я дам ответ на этот вопрос, и если он сойдется с твоим, то ты мне поставишь лайк. Если нет, я тебе поставлю лайк. Договорились? Отлично, тогда погнали. Для раскрытия темы ролика необходимо понимать, что такое игра. И ты сейчас такой, ой, блин, да все же знают, что такое игра. Игра это... Да, так что не умничай. Умничаю здесь только я, потому что у меня есть сертификат геймдизайнера, который позволяет мне это делать, и литература, на которую потратил кучу денег, и выучил английский язык, чтобы понять, что там написано. Поэтому послушай. Так вот, хоть игры являются достаточно древним занятием, точного определения нет. Однако большинство опубликованных определений имеет в своей основе понятие решения проблем. А наиболее точный, на мой взгляд, гласит, игра — это добровольный процесс решения проблем. И тут может возникнуть вопрос, а на меточку автора, ты что, думаешь, у меня проблем не хватает? Зачем мне еще проблемы? Но я хочу тебе сказать, что есть небольшой нюанс, о котором часто забывают, депутаты, например. Игры не настоящие. Проблема спасения целой галактики от жнецов какой-нибудь Mass Effect приравнивается разве что к осознанию того, что у тебя ширинка расстегнута, а ты уже 10 минут стоишь напротив сидящего мужика в метро, и он как-то странно на тебя улыбается, теперь тебе становится все ясно. Другими словами, штрафы за нерешение проблем в играх существуют в играх. И как только ты прекращаешь играть в игру, проблемы также исчезают. А уж штрафы в реальной жизни, имеют чуть большее влияние на твою жизнь. А ты можешь... А сами по себе проблемы-то человек чертовски любит. Всю жизнь человек преодолевает какие-то проблемы. Как только у него проблемы заканчиваются, он придумает себе новые. Поэтому игры такие замечательные. Они дают тебе этот прекрасный процесс решения проблем, и мы не оказываемся на улице в картонной коробке с голой жопой, если не сможем справиться с ними. Проблема в видеоиграх состоит из правил и препятствий. Например, сканворда. Есть правило, что слово должно быть определенной длины. И вот ты примерно понимаешь, что это за слово, но есть препятствие, проставленная буква в середине, и она не подходит. И ты начинаешь задумываться, а это то слово, которое ты сейчас хочешь написать неправильно, или то, которое ты ранее написал неправильно. И вот это проблема. Кроме того, что правила создают тебе проблемы, правила тебе помогают их решать. Например, ты можешь разгадать соседнее слово, чтобы понять, где ты ошибся. То есть ты подчиняешься правилам и используешь их в своих интересов. И ответ на главный вопрос, как правильно играть в игры: соблюдать правила игры. Спасибо за внимание. Благодарю. Конечно, это может прозвучать странно, особенно учитывая характер видеоигр. Ведь когда ты запускаешь игру, ты автоматически помещаешься в мир с определенными правилами, за рамки которых ты выйти не можешь. Если мы, конечно, не говорим о взломах, модах, дизайнерских дырах или просто багах. Но это не совсем так. Я уверен, что большинство игроков скажут, что общего правила для всех игр не существует. И это неправда. Одно есть, и оно самое главное. Без него ничего не будет работать. И оно сейчас записано на листке бумаги перед тобой. Удовольствие. Либо другое слово, схожее по смыслу. Прошу выполнить свою часть договора, месье или мадам. Именно так. Удовольствие — это не награда, это не бонус, это правило игры. Ведь игра — это добровольный процесс решения проблем. А что такое добровольный? Это когда ты хочешь что-то делать, а тебя не заставляют. Почему ты можешь хотеть? Значит, ты с этого что-то получаешь. Но так как среднестатистическому игроку игра ничего не может дать в реальной жизни, то остается только одно — удовольствие. Есть две причины, по которым игрок может не получать удовольствие от игры. На самом деле 3. И первая причина — это когда твой уровень не совпадает с уровнем игры. Либо она слишком легкая, либо она слишком тяжелая. Первая — игра объективно плохая. Нельзя наслаждаться тем, что сделано плохо. За исключением тех случаев, когда это сделано настолько плохо, что просто отлично. Второе — ты не умеешь в нее играть. И вот ты сидишь, ты такой играешь в игру и думаешь, как все скучно, как все неинтересно, нихуя понятно. И делаешь один вывод, верный вывод, ты же нормальный пацан. Игра плохая, но не можешь же ты ошибаться. Однако, существует значительная часть людей, которым понравилась игра. И это, к сожалению, для тебя абсолютно точный показатель того, что это ты не умеешь в нее играть.
И перед тем, как ставить дизлайк, позволь мне себя объяснить. Не уметь играть в какие-то игры — это не оскорбление. Это ни в коем случае не означает, что ты умственно или физически неполноценный. Нет, не уметь играть в какие-то игры — это нормально. Ты один, а игр много. И уметь пользоваться всеми правилами просто невозможно. Так что никто тебя не обижает, ну отожми дизлайк, а. Однако, если ты стал замечать за собой, что много игр в последнее время тебе кажется неинтересными или плохими, то есть огромная вероятность того, что ты разучился, ну, либо не умел играть в игры. Ведь сейчас игр такое огромное количество, что какую бы большую стену из ожиданий ты не построил, всегда найдется пара-тройка игр, которые смогут через нее перешагнуть и, ну, доставить тебе удовольствие. Но при таком подходе ты можешь пропустить очень много потенциально интересных опытов. Поэтому, если ты хочешь исправить это положение, то нужно научиться играть в игры, и ты обратился по адресу. Я столько сомнительных игр прошел, ты б знал. И тем не менее, я жив, здоров и ни о чем не жалею. Итак, первым делом надо разобраться с мотивацией. Что ты хочешь, что тебе надо? А ответ на этот вопрос ты уже должен знать, он записан у тебя на бумажке. Ты играешь в игру не для того, чтобы поиграть в игру. Ты играешь в игру даже не для того, чтобы ее пройти. И уж тем более ты играешь в игру не для того, чтобы иметь потом основания обсирать ее на ДТФ. Нет, твоя единственная цель — это получить удовольствие. Так как ты уже взрослый человек, наверняка мама с папой тебе рассказывали, что когда два человека хотят насладиться компанией друг друга, каждый из них должен вложиться в получение удовольствия. То есть это движение навстречу, а не один убегает, другой догоняет. То же самое с играми, как по заветам мудрых песенников. Нельзя ожидать от игры, что она пройдет и твою часть пути тоже. Даже заказывая пиццу курьером, иногда приходится спуститься вниз, потому что домофон не работает. Итак, твой разум и тело готовы, погнали получать удовольствие. Игры делятся на жанры. Гонки, шутеры, стратегии. А жанр делится на поджанр. Аркадные гонки, симуляторные гонки или бои. И каждый отдельный представитель поджанра имеет свои уникальные особенности. Например, возьмем MotoStorm и Split Second, обе аркадные гонки. Но в одном случае трассы нелинейные, и каждый путь подходит для определенного типа транспорта, а в другом случае ты можешь менять трассу, чтобы мешать своим противникам, либо помогать себе. И глупо, очень глупо ожидать, что одна игра будет играться по правилам другой, что в ней будут действовать те же тактики и применимы те же навыки. А самое глупое — ожидать, что ты получишь тот же самый кайф. Нет, игры разные, играть в них нужно по-разному. Ты не играешь в теннис ракеткой от бадминтона, хоть это и любимая твоя ракетка от бадминтона. Я имею в виду любимая ракетка твоей девушки. А если попробуешь, то с треском проиграешь и вряд ли захочешь снова возвращаться к этой игре. У тенниса свои ракетки, свои снаряды, своя высота сетки в конце концов. И поэтому нельзя играть в теннис по правилам бадминтона. Как бы тебе не нравился бадминтон, я имею в виду твоей девушки, что вы привязались. Потому что при игре надо использовать правильные инструменты, блин. То есть принимая во внимание, что игры разные. У них разные правила, у них разные инструменты, напрашивается логичный вывод. У них разные наборы приятностей. Под приятностями подразумевается примерно то, что ты предполагаешь. Те вещи, которые могут тебе понравиться. Например, выстрел через всю карту в Sniper Elite, или длинный опасный занос в Burnout, ну или когда тебе выпадает любимый футболист в лутбоксе. Обрати внимание, что приятность может быть не связана ни с одной из механик, а быть чисто эстетической. Реалистичный звук рычащего мотора, интересный дизайн костюмов, или сексапильный графоний. Поэтому какого-то универсального набора приятностей нет. Но есть советы, которые помогут тебе найти их самостоятельно. Номер раз. Будьте открытыми. Окей, ты взрослый дядя, у тебя сформировались какие-то вкусы, ниже которых ты упасть не можешь, ну потому что, как бы ты уже забрался на либо. Зачем тебе вот к этой черни спускаться? Но вспомни, как играли мы в детстве. Играли да во что придется. И далеко не все игры из тех, которые мы тогда играли, были твердыми десятками на Metacritic. И тем не менее, очень много игр нам полюбились и остались любимыми до сих пор. И это благодаря детской открытости, готовности изучать новое. Сейчас ты уже стараешься играть в игры определенного шаблона, чтобы как можно меньше новых правил изучать. Поступая так, ты, во-первых, лишаешься потенциально интересных проектов других жанров, а они там есть, поверь мне. А во-вторых, ты рискуешь тем, что игры перестанут тебе нравиться. Ведь они тебя больше ничем не удивляют, а ты им не даешь. Номер 2. При разработке многие игроделы описывают ощущения, которые должен в итоге получить игрок. И вокруг этого ощущения строится дальнейшая игра. И практически всегда разработчики это ощущение используют как рекламный слоган. Почувствуй себя Человеком-пауком, почувствуй себя ковбоем на Диком Западе. Имея эту информацию, попробуй адаптировать свой игровой процесс так, чтобы в итоге ощущать именно это. Номер 3. Слушайся игру. Многие игры сами дают советы, как правильно в них играть. Например, Hellblade с самого начала говорит тебе: братан, одень наушники, вообще будет клево. Ради всего святого, ради всех своих богов, одень ты эти сраные наушники. Ну или хотя бы включи колонки погромче. В противном случае ты сам себе саботируешь получение удовольствия. 4. Слушай фанат. Не-не-не. Не обзорщиков. Нет. Не рецензии от пользователей, пускай и положительные. Нет.
Именно фанаты. Фанаты — это не кучка малолетних дебилов, это люди, которые смогли настолько хорошо изучить правила игры, что открыли для себя доступ к огромному количеству приятностей в этой игре. Смотри, как они играют, слушай, что им понравилось, обращай внимание, как они настроили игру. Сенсей тебя научит, как приструнить этого жеребца. 5. Все используй, что дает тебе игра. Все. Шутер, перепробуй вообще все пушки. Стелс, перепробуй все девайсы. Какая-то есть необычная механика, которая практически не используется. Используй ее. Игра — это твой шведский стол. Набери себе побольше разного, вдруг тебе понравится. 6. Бросай себе вызов. Периодически необходимо выходить из зоны комфорта. Ты отлично защищаешь лагерь, врываясь через главную дверь и стреляя всех из автомата. Следующий лагерь попробуй зачистить незамеченным. К тому же некоторые игры на легкой сложности становятся скучными. Твой мозг перестает участвовать в процессе, обижается и уходит. А ты, в конце концов, тоже устаешь, обижаешься и уходишь. А надо было лишь всего лишь ползуночек сложности. Твое внимание снова сконцентрировано на игре, а твой мозг не занимается процессом решения проблем. Как и должен. 7. Экспериментируй. Вспомни, как в детстве при всякой удобной возможности мы старались чуваков спихнуть со скалы, чтобы они смешно улетели. Или делали пробки в GTA-шке. Используя мир игры, мы сами придумывали себе задания. Сюрприз, сюрприз! В современных играх ты все еще можешь заниматься этим. 8. Последнее в списке, но не по значимости. Фокус. Фокусируй свое внимание на том, что тебе нравится, а не на том, что доставляет тебе неудобства. Ты выиграешь себе время и, возможно, втянешься в игру настолько, чтобы не сильно обращать внимание на то, что тебя бесит. Это были 8 советов от человека, который переиграл тонну игр самых разных жанров. И поверьте, далеко не каждая из них была шедевром. Но я могу с чистым сердцем сказать, что практически от каждой я получил удовольствие. В конце концов, заплатив 4500 за игру, выигрывает не тот, кто написал разгромный обзор, а тот, кто получил удовольствие. Поэтому расставляйте ваши приоритеты правильно. Самый уважаемый критик на районе или удовольствие? Решайте сами. Всего хорошего и играйте в игры.